12 июля Артемовский горрайонный суд отменил решение местных депутатов. Судья Сергей Букрей решил, что улицу 60 лет образования СССР в улицу освободителей Донбасса переименовали с нарушениями. Ранее местные активисты уже говорили о фальсификациях во время сбора подписей жителей в пользу названия «Освободителей Донбасса». По словам руководителя организации «Бахмут Украинский» Сергея Гончарова, во время переименования 45 улиц города местным депутатам не дали ни одного обоснования. Не появились обоснования и во время время суда. Теперь местные активисты продолжают бороться за переименование улицы 60 лет образования СССР в улицу Героя Украины Дмитрия Чернявского. Сегодня в Бахмуте первый раз аплодировали судье про украинские активисты. И это не может не радовать. Теперь дело остается довести до логического завершения, а именно Повлиять на решение сессии, признать или, или, или <laughs>, и внять просьбам общественников, дабы перегнать улицу 60-летия образования СССР в улицу Героя Украины Петряченко, который погиб на наших глазах в марте 2014 года. И теперь мы будем идти дальше правовым путем, будем да? опять выносить свое предложение по Диме Черновскому по улице, будем апеллировать к общественности, к украинской общественности. Не про нас не интересует, потому что им тут плохо жить, значит, они не будут жить на этой улице, они переедут туда, где им больше нравится. А украинским город Бахмут станет только тогда, когда в нем будет улица имени героя Украины Дмитрия Черняцкого.